Северодонец, донец Рубежная, Кременное, Сватово. Все вот так ездят, все добиваются, чтобы что-то получить. Свои деньги заработанные, которые они, они вот заплатили он. налоги в Украину. Извините, пожалуйста, заплатите. Ладно, мы не работаем, это уже другой вопрос. А люди заработали в Украину налоги, заплатили. Будьте добры, отдайте их пенсию заработанную. И часто у вас рейсы происходят? Да, ну, 2-3 неделю. Ну, раза. ну не страшно ездить. Не, не, нам ничего не страшно. Все свои. Там свои, тут свои. А вы из какого города? Луганск. 207 путь, сюда я называю. А, в два конца. Я да, два поеду. конца. А откуда вы приехали сюда? А что там у вас сейчас в Горловке происходит? Мы по тысяче стали помощь, давать. Это помощь, тысячу дают. Вот, но Начали там давать. такое делается, что на скорые увозят, и ноги ломают, и, и руки, и все что хочешь. Нам хочет. все равно, только бы по нам не били. Мы в подвалах сидим. Вот Порошенко Малко, сказал, сказал, что мои дети будут в школу Малко, ходить. Тот район, где она живет, это постоянно. Вот сидит в коридоре, до подвала даже тоже не дойти. Что тут сказать? Подвал нам не спуститься, мы вот с палочкой сидим в прихожей, а там Что дом куда? дрожит И И без стекол, без тюба. Какая нам? Нам все равно, нам дайте мир. Мы с городки приехали. А как вы живете? Где вы продукты берете? В магазине покупаем. Ну, пока еще деньги пока есть. деньги еще есть, покупаем в магазине продукты. А вот когда деньги закончатся, что делать? Зубы на полку положим, молодой человек. Что еще можно говорить? Вы такие, такие вопросы задаете. Хоть вы не травмируете нас, ради Бога. Хватит уже нас потравмировали, так что дальше некуда. Зубы на полку положим, больше ничего. Вот чего мы приезжаем в город, чтобы в другой город, чтобы только оформить пенсию? Замечательно живется на Украине. Да иди отсюда. Чтобы вы так жили. Мы тут в Славянске тоже так жили. Весь народ озлоблен. Несколько Карточек нету по два месяца. Вот для того, чтобы я получила деньги, мне надо написать заявление, а потом иду на кассу. Тут постоять, в общем, на, на целый день. Потому что оно центральное. Оно центральное, да, в связи с этим идет большой наплыв. То есть сейчас идут переоформления карточных счетов и со, выдача самих карточек. А вы вели, ведете статистику, сколько вы в день таких вот людей принимаете? Здесь э, где-то от 300 до 500 человек у нас обслуживается по центральному отделению. Плюс 18 отделений по городу и району, это где-то порядка 600-700 человек у нас обслуживается.